Вот еще для того, чтобы не было отбивало горячий воздух, сделана прорезь. Вот отсюда она сделана. Вот здесь прорезь сделана, чтобы горячий воздух отбивало от дверцы. До дров порядка 200 миллиметров у меня непосредственно. Но бывает, падает сверху и сюда падает, если много наложить. Вот такой теплообменник у меня сделанный. Снизу тоже имеются вместо колосника трубы. Это труба. Фотографии могу приложить, какой теплообменник, как он устроен. Еще раз показываю. Дверца была закреплена, стекло было подвижно. Здесь были такие язычки и через асбестовые пластинки по 4 сторонах было у меня. Сейчас лист металлический обычный. Сама рамка, вот эта рамка сварена с уголка 50 миллиметров, под угол 45 зарезалась. Потом на него приваривалась непосредственно полоса для того, чтобы было в шов переться. Вот так вот. Ну, снизу прорезь вот так у меня сделана. Здесь на этой дверце 2 уголка. Если рассмотреть внимательно, вот один уголок, вот второй. Они в стык приварены. В нескольких местах поприхвачиваны. И вот таким образом варилась дверца. Сюда просто потом положился асбестовый шнур по кругу. И все. Здесь ручка. Вот такая. Самое интересное, не нагревается. Край не нагревается. Абсолютно холодный. Вот так петля. Здесь сделано регулируемый на резьбах завесы. Один и второй. Вот здесь тяга есть. Даже если дверка полностью закрыта, все равно тяга существует. Вот пламя.